Как видите, сильный ветер колышет остатки флага. Развивается на ветру музыка ветра из бамбука. И гнутся макушки берез. Я сейчас стою у бытовки. На заднем плане играет музыка. Главное, чтобы у меня при монтаже она не выскочила. Опять очередные авторские права будут нарушены. Чем я сейчас буду заниматься? Я заниматься буду сантехникой. Убавил немного музыку. Как большинство моих зрителей и подписчиков знают, что у меня вода привозная. Так вот, у меня стоит повышающий насос. А он включается в розетку, и постоянно надо следить, чтобы я его не забыл выключить. Для этого я купил блок управления насосом. Я сейчас буду устанавливать свою систему, врезать. А как это будет происходить, увидите сейчас в этом видео. На стене висит емкость с водой 300 литров. Сейчас темная полоса, это пол емкости, 150 литров осталось. Стоит насос повышающий. Рядом стоит фильтр, а дальше стоит, если вам видно, водомер. Вот именно водомер я сейчас выкину и вместо него поставлю автоматику. Справа от вас стоит водомер после фильтра. Вот моя задача сейчас поставить автоматику вместо него. Придется вот этот стол кухонный и стул убирать. Я уже газовую плиту снял. Стол дальше не вытаскивается, потому что он уперся в стиральную машину, уперся в коробку дверную и уперся в соседний стол, на котором сейчас стоит электрочайник, как видите. Короче, дело к ночи. Сейчас буду просачиваться в тот угол и буду там заниматься монтажом. Опять аттракцион. Цирк уехал, а клоуны остались. Да, вот именно так я и попадаю туда, в этот угол. Так, главное не устроить сейчас наводнение. Одним словом, надо идти искать переходник дюйм на 3/4, иначе у меня ничего не получится. Ай, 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 мой бог, мой бог. Наварят у сварщики железо, блин, потом царапайся. Минут 20 рыскал по своим закромам родины, нашел все, что необходимо. Это муфты переходные, ниппеля. Также нашел воздушник, который поставлю в систему, и будет автоматически удаляться воздух. Вот это все надо мне сейчас собрать на лен. Собираю на лен и унипак. Скажу, что самое надежное из всех прокладочных материалов это лен. Лента ФУМ не выдерживает расширения и сужения. То, когда вода в системе остывает, а затем идет нагрев, лента ФУМ начинает слезиться. Это неоднократно я встречал. И все жилые комплексы, которые собирали в свое время под руководством финских компаний, технадзоры всегда говорили: только лен. Увижу ленту ФУМ, будете переделать всю систему полностью. Вот такие жесткие требования у финнов. Да и сейчас все жилые комплексы в Санкт-Петербурге, большинство в которых я принимал участие в монтаже сантехнических устройств и коммуникаций, везде лен. Так, одну
я сторону собрал. Сейчас отверточку соберу. Вот эту поставлю в быстросъемное разъединение. Называется американка. Большой поклон тому изобретателю, который создал вот это соединение. Оно очень удобное. Видите, резиночка, обычный конус. Берете, вставляете, затягиваете, все, готово. При монтаже облегчает жизнь сантехнику, а также при обслуживании, когда надо тот же насос снять или тот же фильтр какой-нибудь, разъединил, соединил и все. Собрал вот такую систему, вход, выход. Как сантехники говорят, теперь осталось все это поженить. Вытащил водомер. На нем 366 кубов. Последняя цифра была записана 351. 366 минус 351 получается 11 кубов. Вот 11 кубов, вот таких кубов, было прогнано через этот водомер. Для чего он стоял? Для того, чтобы контролировать фильтр, который у меня стоит. Большинство фильтров рассчитано на 40 кубов воды. Сейчас у меня стоит система без фильтра, потому что его подбило, и мне некогда было съездить купить новый. Чем это чревато? Если не стоит фильтр, а вода у вас, например, известняковая, может вот этот водогрей, который у меня справа висит, от вас слева, он может накопить накипь и могут накрыться. Сейчас примеряю блок управления. Мне кажется, там он не влезет. О. Так. Или влезет. Смотрите, как все влезает. Удачно. А у меня было ощущение, что он не влезет. Так. Благо, что металлопластик можно вывернуть как хочешь. Главное, крепление от стены не отломать. Как я сюда помещаюсь, я сам не знаю. А может, я зря это сделал? Такую бороду. Борода, борода, борода из ваты. Выгнем металлопластик. А 26-й металлопластик гнуть, я вам скажу, нелегкая задача. Одним словом, будем подгонять по месту. Все, я вам покажу, как все сделал чуть позже. Остался последний фитинг собрать. Надо укоротить металлопластик. Я сейчас пошел за ножницами, обрежу в размер и поставлю. Вот такая песня у меня. We will rock you. Вот так я зажигаю. Когда уже достала эта сантехника меня, я уже бьюсь 3 часа. Ну да, погода еще желает лучшего. Сейчас за окном идет дождь. И вот в таких условиях попробуй строить мастерскую сарай. Вот как я и думал. Снять металлопластик 26-й, самый большой, считается. Не так-то просто. Для этого надо будет мне шведку. Шведку и разводной. Блин. Я уже все бока себе... Все бока уже перебил. Вот об этот мною приваренный крепеж. Я думал здесь шину сделать, чтобы бак удержать. Он под собственным весом хорошо и так держится. Здесь же 2 резинки стоят уплотнительных. У меня тиски есть, но нет верстака сейчас. А так бы я зажал в тиске одну сторону. Одним словом, я сейчас помучаюсь за кадром. Вот фитинг металлопластиковый. Вот металлопластик. Для того, чтобы снять, я уж все перепробовал. Я с другой стороны сделаю ромашку, видите? И вот так вот за ромашку сдернул. Бах.
Важно здесь сохранить резиночки. Вот здесь резиночки такие стоят, видите, черненькие. Вот главное их не поцарапать. Потому что у меня только один фитинг такой. И он стоит конских денег сейчас. Тогда стоил 200 рублей, сейчас, по-моему, стоит 400. Вот так. А это ведро. Собираю последний пункт, который я упоминал. Автоматический воздухоотводчик. Не люблю я металлопластик по той причине, что с ним много возни. Для него надо специальный расширитель вот такой вот на 16, на 20 и на 26. Как он работает? А вот вставляйте, например, на 26. Развальцовывайте. Для того, чтобы вставить фитинг и не повредить резиночки. И тонкости еще всяких хватает. Для вот таких диаметров надо специальную пружину. Я здесь, кстати, загнул без пружины, хотя она у меня есть. Металлопластиковыми трубами занимался, но сейчас отошел на полипропилен. Мне он больше нравится. Причем не на вот такой фитинг, который я вам показывал, а на пресс-фитинг. Для этого надо еще иметь пресс, который стоит, по-моему, 10 тысяч рублей. Вот. Для него разные насадки. Но это я углубляюсь. Более профессионально вам рассказываю. Кто не знаком с сантехникой, не отломать бы ничего. В моих руках краны лопались. Правда, краны были китайские. Сплав. Не подкупайтесь дешевой ценой на шаровые краны. Они могут быть не латунные, а сплав силумина, латуни. Ну там дикий сплав такой. И когда вы тянете разводным ключом, вот таким ключом или хапками вот такими, то можно его просто свернуть ему шею. Он лопается вот так по резьбе вертикально, и все, его выкидываете. У меня аж два манометра, входящий и выходящий. Но здесь давление очень маленькое, здесь 0,5 атмосферы давит он, поэтому он и ни к чему здесь. На автоматике он давался в комплекте, я его поставил, потому что там нечем заглушить было отверстие. Так, вот насущная проблема здесь на этих воздухотводчиках, до чего маленькая резьба, придется его маленько пошоркать шведкой. Почему называется шведка? Потому что ключ впервые появился в Швеции. Почему называется болгарка? Потому что первая опытная модель была разработана в Болгарии, называется болгарка. Что сейчас? Запуск, думаете? Да, мне для этого надо вот этот стол задвинуть сюда, газовую плиту поставить на место, убрать инструмент, и я тогда вам покажу, как это все функционирует. Система сейчас работает, запущена, только насос почему-то не отключается. Я сейчас вам показываю блок управления, который вот с манометром синенький в углу. Как видите, все работает. Даже есть горячая вода. Давление показывает где-то полкилограмма. О. Сейчас я воду прогоню. Вот, пожалуйста, показывает температуру 40 градусов. Сейчас будет больше. Я догонял до 65 водогрей. Как видите, температура растет. Уже 50, почти 5 градусов. Вот такая хитрая система у меня придумана. Через биметаллический градусник идет
вода проходит и выходит через смеситель. То есть она проточно работает, система эта, и показывает температуру. Сейчас вот уже 59 градусов. Этот бак у меня привезен с Новгородской области, с своего дома, который тоже был продан, как и квартира. Дом был давно продан, потому что начал приходить ветхость. Дом начал без хозяина ветшать, начала протекать крыша. Я ее подлатал и потом продал дом. Так вот, этот бак специально резервный. То есть, если нет электричества и если нет у меня в емкости вот в этой синей воды, то я сюда заливаю 20 литров и спокойно пользуюсь отсюда вот так водой. А электричество здесь бывает отключают очень часто, когда сильные порывы ветра и налипание мокрого снега на провода электропередач. На часах 9 час вечера, есть еще время до захода солнца. Термометр на водогрее маленько врет. Это фактически 40 градусов. А вот эта красная точка, это 65. Поэтому я поставил термометр на проходящую воду, чтобы знать, какая температура и не обжечься. А сейчас я пойду заниматься строительством сарая. Погода стала оптимальной, дождь закончился и ветер тоже утих. На улице у меня тоже выведена вода. Вот эта запитка емкости, которая висит на стене, в нее входит 300 литров. И в водогрей входит 100 литров. Итого в сумме 400 килограмм. Уже порядка 5 лет эта система функционирует отлично. И как видите, емкость еще со стены не упала. С другой стороны бытовки у меня сделано крепление, которое держит всю эту тяжесть. Вот такое хмурое небо. Слава богу, что дождь закончился и ветер утих. Еле видная радуга. Вот так садится солнце в Псковской области. Вот такие закаты встречаю вечером. Наконец-то я займусь продолжением строительства сарая. За этот день я фактически ничего не сделал. Но зато я сделал сантехнику. Навел порядок в бытовке. А сейчас буду укладывать доски на пол. И потанцуем ламбаду. Ламбаду. Так. Так. Оп. Ну а когда стемнеет, я разожгу костер. Сжигаю ветки. Огонь не особо-то затевается, потому что до этого шел многочасовой дождь. Но вот ветки
Но ветки сосны, они помогают, хвоя хорошо воспламеняется.